Друзья, доброго времени суток! Знаете ли вы о том, что большой палец связан с меридианом легкого? И просто потирая его, вы можете очистить свои легкие, избавиться от одышки и удушья. Процесс трения обеспечит необыкновенные результаты и поможет вам оставаться здоровым. Если вы еще добавите медитации, результат будет еще круче и лучше. Так что делайте это сегодня и не оставляйте на завтра, и будете здоровы.